Всем привет, это Надежда, а вы на канале «Где все просто». Гуляем. Лайт-прогулка, очень быстро, нет времени на костер. И, соответственно, я решила испробовать быстрый, надеюсь, эффективный метод, чтобы... прогулка прогулкой, а какао по расписанию. Так как нет времени, будем разжигать вот такую вот свечу. Посмотрим, насколько это эффективно. Стоит 73 рубля, 74, что-то в этом роде. Достаточно легкая. На мой взгляд, не так много занимает места в рюкзаке, особенно учитывая, что в лайт-прогулке она лежит не у меня в рюкзаке. Вот, ладно, меньше слов, больше дела. Посмотрим, как она зажгется, как эффективно, неэффективно будет для одной чашки какао ее. Попробуем сейчас ее зажечь, посмотрим, загорится она сразу или нужна будет какая-нибудь дополнительное средство для розжига, чтобы сделать. Посмотрим. Пытаюсь зажечь эту деревянную свечу. Там есть специальный кубик, который, по идее, должен был сразу загореться. Он не загорелся, пришлось взять розжиг и его зажечь. И тогда свеча загорелась. Вот Лексер пытается разжечь эту свечу, чтобы она не потухла. То есть эта свеча сама по себе фуфловски разжигается. Нужно с ней повозиться. Вот такой у нас получился костер за 5 минут. Это 5 минут, да? Меньше. Самый эффективный костер получился. Да, из розжига. Вот это розжиг горит. Который такой брикетиками. Но свеча, кстати, смотри, как хорошо горит. Свеча тоже вот загорелась. Но она, еще раз повторяюсь, она не с первого раза загорелась. Не так, что прям спички зажгла и все. Просто ты все щели забила. Так, я блондинка. Пускай тебя не смущает мой цвет волос. Ты меня уже Ты поддельная блондинка, ты баттл выиграл. Ты мне до сих пор простить не можешь? Я не могу простить, я в шоке. Блондинки делают, как ты правильно называла? Конъюнктивный? Нет, когнитивный. Да, когнитивный. Когнитивный диссонанс. Диссонанс, да. Вот это то, что ты со мной сделал. Нехороший. Да ладно. Да, еще, вот по поводу огня, что батл выиграла, а еще и 5-минутный костер придумала, как это сделать. Да. Ну, я хоть немножко поучаствовал в процессе. Да, ты поучаствовал. Да. Как там наше какао? Нет, еще не закипело, но скоро. Эта тарелка, она не настолько яркая. Надо, кстати, аккуратно, потому что такая штука может быстро прогореть. Ничего страшного. Наша свеча горит. Нужно ее... Какао? Все, мы уже не сделаем какао. Оно уже нормально. Какао. Опа. Ну, что могу сказать? Свеча не сразу загорелась. Пришлось немножко повозиться, совсем немножко. Меньше 5 минут. Но кружком 700 миллилитров, молока там 500 миллилитров. 500 миллилитров она вскипятить до кипения не смогла. Вот она уже в таком состоянии. В принципе, горячее, теплое молоко. Но до кипения так и не доведено. Вот. То есть вывод, если и брать с собой такую свечу лесную, то, наверное, побольше. Но, наверное, оно того не стоит, потому что побольше это слишком тяжело, это слишком объемно. Легче, когда имеешь вот такого вот друга-проводника, который умеет это сделать сам в лесу. Легче сделать. Но, правда, это будет не 5-минутное. Ну, на самом деле, если бы попробовать сделать пазы только сверху, без нижних, может быть, она бы горела бы немножко помедленнее. Вот, тем не менее. Вот. Все, вышли мы из парка. Чуть не сказала, что вышли мы из леса. Нет, мы были в Бабловском парке сейчас. А по поводу свечи, что еще могу добавить? Я до нее дотронулась, и посмотрите. Ужас какой. Не помню, что у меня такое от костра было, но тем не менее. Вот от свечи вот такие вот впечатления. В целом от свечи такое своеобразное впечатление. Какао было теплым, не горячим. Еще раз повторюсь, оно не вскипятило его до кипячения. Но так тепленько было, нормально. Шоколадка растопилась, развелась в этом молоке. За счет перемешивания. За счет перемешивания тут добавляют.
Ну, как-то не знаю. В общем, это не мой вариант. Я решила для себя, что это не мой вариант, потому что, ну, он того не стоит. В общем, она все равно даже кружку молока вскипятить не смогла, такая свеча. Спасибо, что были с нами. До новых встреч где-нибудь еще. Пока.